Житель села Кожух-Голубок. Планируется ли проведение капитальный ремонт грунтовой дороги от села Кожух-Голубок до фермы Вянской лесной компании. Вот. Если это отремонтируется, то даст жителям села Кожух-Голубок прямой выход на трассу федерального значения. Писков Владимир Михайлович, заместитель главы администрации Кунцевского района. Что касается этой дороги, у нас в 2015 году в связи с развитием этого Мираторга там организовалась фирма. Были выделены федеральные деньги на строительство по программе по подъездным путям к ферму крупнорогатного скота. Построена дорога была около 5 километров. И от Коржовки осталось сейчас расстояние, которое грунтовая дорога, это получается километр 20. Из них это половина дороги районного значения, половина уже идет по селу. Дорога эта сейчас начинает пользоваться, не сейчас, а уже на протяжении этих 3 лет, сейчас начинает пользоваться у всех спросом. То есть и город, развязка идет, там получается примерно экономится километров 13 выезд на федеральную трассу, когда едешь на Брянск. И у нас следующий год, мы сейчас вот разрабатываем проектно-сметную документацию. В принципе, есть договоренность с управлением автомобильных дорог, тем более, что фонд, как мы знаем, там по Брянску дорожный будет хороший. То есть проектно-сметная документация у нас будет на выходе к февралю месяцу, и думаю, мы что-нибудь там сделаем.